Я из времени промокашек, я из племени давних лет, не сегодняшний, позавчерашний, пивший чай с сахарином в обед. Солнечный день на открытой поляне, вальс березовым роща кружится, выткала осень огни под ногами, словно отрез золотистого ситца. В памяти лета с любимой встречи, в памяти радость и боль расставания. Только березы все видят под вечер, ветви склоняя при нашем свидании. Летняя туча. За шпиль собора туча зацепилась и пролилась дождем на город пыльный. Трава зазеленела, заискрилась, луч солнца промелькнул на небе синим. Омыли струи улицы, прохожих, с моста текла вода потоком в реку. Храм, сам на божество ты стал похожий, прекрасное творение человека. Дождь благодатной тучи не в укор. Газонов роскошь зеленеет зримо, а вот не осветили бы собор, она вполне бы проскочила мимо. Я совсем недавно в этом объединении «Колумб». Чего вам не хватает, вот когда вы приходите на эти творческие встречи? Знаете, когда на эти встречи приходят молодые люди, которые еще только начинают что-то писать, все, наверное, их нужно немножко чему-то научить. Ну, все мы, значит, как там сказал Горький, да, есть, нет бесталанных людей, есть люди, занимающиеся не своим делом. Вот так вот, вот да? Вот так сказал Горький, это точно. Мне душу и мелькнуло, как все.